Жанр разговорный. На сцене Анастасия Анацкая. Авторское стихотворение «Жизнь курсанта». Руководитель Инна Бабаченко. Ты в кроватке. И вдруг кричит «Подъем дневальный!» Подскакиваешь ты внезапно, минут так две тебе на скорой. И ты уже стоишь по форме, Готов команды выполнять, свою страну оберегать. стадион, чтоб зарядиться, ну а потом пойти умыться. Почистил зубы, на уборку, а лучше спрятаться в коптерку. Попить чайка, поесть печенье, а может есть у кого варенье. Осмотр утренний не кстати, обид уже все кровати. Подшивы старшина проверил и со строевкой нас всех сверил. Потом бегом мы все в столовку. Наверное, отдают перловку. Поели, можно и поучиться. Но главное, не отрубиться. Пока суровый лектор в форме рисует мелкую форму. Но форму нам эти неинтересны. Мы смотрим вот, девушки прелестны. И вдруг курс встать. Опять туда спалился. Не чтобы поспать, на партии развалился. Но лектор своим зорким глазом Увидел и давай ругать всех сразу. Сказал, чтоб должен начальнику. И сразу. Ну все, наряд. У нас этих строго. наряде не поспишь, Подумаешь немного. Вот так во сна, разговоров. Пришло три пары, и обед скоро. Опять поесть, Ну а потом в казарму. С тобой еще никто не отменял, и строевую кстати, тоже. За мы скажем, боже, когда закончится сетей? Скорей бы ужин и в кроватку, чтоб посмотреть нам сны уж сладко. Но нет, вечерка, снова строй, но за ней уже отбой. Помыли ноги и в кровать, должен мочи спать, по телефону поболтать, и мы звоним своим девчонкам. как просыпаться лень. Зашел дежурный, все затихли. Наряд на всех предупредил. Дежурный курса доложил, что все уж спят, что все нормально. Не спит лишь он и два дневальных. На слово ему поверим, шакалушу захлопнул двери. Мы продолжаем наши разговоры, описывая наши ссоры, рассказывая, как живем мы дружно. Глядя на часы, и спать уж нужно. Спокойной ночи, милой скажем, Головку на бок и спать мы ляжем. А снятся нам девчонки, пьянки, Что ждут нас дома на гражданке. Вот так вот дни у нас проходят, Учеба планы к нам не входят. Мы скажем всем спокойной ночи, И служба нам день короче. Анастасия Ананская. На сцене театральная студия лицедей. Инсценированный отрывок из произведения Григория Квитки Основьяненко «Сватыня на Бочаринсе». Эй! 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 А что у вас Ничего. Да, ну ничего. Ты чё, я тебя пугала? Не Здорово, Улянок! Олексій! Донися й прийшов, не чому своєму нещастям. Здоровте пане, вітайте пана свадуся. Олексій! <зваку> Грій домівля, <лягу>. йдеш на стецька, що поспіть на весь город. За <зваку> дурня. <Ляду>. Преше, <зваку> бреше. В цьому ділі дорослі. Я це знаю. Батько каже, в мене не всі дом. Та нічого, полизі. А що ти мій? А я бабах його в мій. Тільки дав. А чому тебе не взяли солдати? На багато мене, але пальцем перелічка. Навіщо тільки пальця? Чоловік розпальний зробить до так. Orang biasa, saya suka